Всем привет! С вами Павел, канал Ветер Вольный, канал обо мне, о моей жизни, о моем устройстве на селе и прочее. Сегодня отличный, замечательный денечек, солнечный. На момент записи, конечно, зашла тучка небольшая, но в целом очень теплый весенний день, несмотря что еще немножко снежок у нас остался. Но южные бугры уже очень здорово освободились от снега. И решил такой денечек немножко потратить времени и побегать по нашим уже копанным, перекопанным буграм, по их южным склонам. Ну, в попытках найти хотя бы одну монетку. После зимы буду рад и ей. Буквально 20 минут назад приехал как с Саратова, быстренько переоделся, взял металлоискатель. Кстати, забыл взять лопату. Пойду возьму лопату, сейчас бы уехал. Хватаю лопату и бегу немножечко до обеда побегать, порадовать себя. Ну, увидимся через мгновение на этих буграх. И вуаля, мы, собственно, на обещанных наших южных склонах. Погодка что-то немножечко из солнечной превратилась чуть-чуть в облачную. Но ничего, на улице тепло. Ветерок хоть будет все-таки западный, не восточный, но такой тепленький, приятный. Земля неожиданно хорошо отошла. Просто вот лопата легко ходит. То есть полностью оттаяла. Я надеялся, что вот эти места, как обычно, еще время подморожен, только вверх отпущен. Думал, вот чисто только южный склон, и побегать очередной раз по ним. Но, к моему приятному удивлению, возможности для поиска расширяются, потому что можно походить и по ровным площадкам. Северные склоны, скорее всего, да, еще настолько не отошли, пока не получится, а вот именно уже южные склоны, пространство, быть можно. Но снимать особо не буду, чтобы не тратить время. Даже не стал брать с собой треногу. Просто побегаю, может, пару картов как раз интересных сделаю. Ну, если что-то будет попадаться, обязательно, конечно, покажу. По плану побегаю по буграм здесь немножко, так, в быстром темпе, не загуливая сильно. И, возможно, схожу в село по краю, в сторону Волги. В общем, как пойдет, как по земле, как по находкам. Все, хватаю лопату, хватаю аппарат и помчался. Удачи мне. Что получится, увидите чуть дальше. Итак, потихонечку лазю по своим буграм. Тут была опашка противопожарная. Двигаюсь по ней, пока находок нет. Пытаюсь только алюминиевая проволока, всякий шмурдяк. Вот. И тут вот глазами увидел первую находку на сегодня. Кто видит? Все видят. Это у нас ключик от сундука или ящичка движного. Такого типа они вот были. 20 век. Может быть, конец 19-го, там, середина, вряд ли уже, наверное. Вот. Такой вот кованый ключик. В принципе, целый. Почистится. В коллекцию пойдет. А денечек хороший. На улице тепло. Ветерок, правда, немножко. Солнышко то выходит, то за тучку прячется. Но тепло хорошо. Такие вот места, огородики. Где-то подходили, где-то нет. Земля все-таки где-то еще мерзлая. Но походить можно. Постепенно двигаюсь в сторону села. Попробую здесь по этим бугорочкам, потом наверх не поднимусь. Надеюсь, хоть одну монетку найду сегодня. Очередная находка. Зашел уже на территорию села. Вот такая вот застежечка. По-моему, если не изменять память, это застежечка с книги. Но это не точно. Дырочка была. Вот сам крючок застежки. Помою, разгляжу получше. Монеток пока нет. Очередная находка, которая могла бы быть очень интересной, ибо это колечко, но не серебро, всего лишь навсего алюминий, обычная бижутерия какая-то. Эх, облеснуло как хорошо, изучало хорошо, но нет, не серебро. Ищем дальше. Лазю в таких вот дубочках на склоне. Вот, пока находок особо нет. Небольшой мусор, одну какую-то большую старую толную железку нашел, и тут заметил следы древних людей. Вот такой лук. Конечно, блин, ну в принципе натянут довольно туго. Наверное, с него даже можно стрельнуть. Осталось найти только стрелы. Это радует. По этим буграм еще какая-то детвора бегает, резвится, играет. В детстве мы много таких вещей делали. Все-таки есть еще дети, которые сидят на только телефонах. Оставлю у дерева, может, хозяин будет искать, найдет. Но я продолжаю дальше мониторить бугорочки, где земля оттаяла, где можно ковырнуть. И буду подниматься еще выше.
А вдали, не знаю, видно вам или не видно, там на бугорочке, стоит сурок. А это говорит о том, что они уже проснулись. Вот его видно. Качество, к сожалению, не ахти, на телефоне преувеличение. Но вот в центре кадра стоит первый сурок, который я в этом году увидел. Бугры солнышко пригрело, начали просыпаться. Пока еще одинокий крик стоит, свист. Видимо, еще не все проснулись. Когда проснутся все, будет достаточно шумно. И вот первый сигнал, который очень похож на монетку. Удобно снимать. Хотя уже не очень не похож. Попробуем выкопать. Очередной сигнал приносит нам пулю. Обычная пуля. Стрелянная. Но ни в что не попало ни в кого. Ибо острая, чуть только приплюснутая. Такого добра попадается здесь очень много. Из них набирается кучка, потом выплавляю свинец, внутри которой остается вот эта медная латунная оболочка, которые, не знаю, когда-нибудь, может, пойдут на какие-то сувениры или еще на что-то. Ну, в общем, отдельно пока их складываю. Может пригодятся. А не пригодятся всегда. Можно сдать цветной металл в приемку. А теперь у нас в кадре зайчик. Уже полиняли. Вот побежал. Ну, видите, хорошо. Поскакал. Вот, увидел меня. Все, бежал под бугорок. Еще одна пуля. Уже двигаюсь к машине. Надо заканчивать гулять. Вот еще одна пуля. Их у нас очень много попадается. Ух, и так, побегал немножко по буграм, подустал, что сел в машину, пока прогревается, аж сон клонит. Ни одной нет, к сожалению, пока монеты, поэтому констатировать открытие сезона пока не совсем правильно. Да, есть первый выход уже с металлоискателем, но находок пока нету. Вот думаю, наверное, все-таки сейчас попробую проехать в одно местечко, где шанс найти монетку все-таки побольше. GPS-система активна. Тут же в селе, где стоит памятник волжанам, нашим болгарям, попробовать там по южным склонам побегать. Все-таки там шанс найти монетку, пусть советскую, там какую-то маленькую, но гораздо больше. Если сейчас могу туда проехать, если там реально покопать, попробую немножечко поискать еще там. Ну, если нет, значит, иду домой. И на этом ролик заканчивается. Всем пока.
Как видели на кадрах, дорога не ахти, но я проехал, даже не засел ни разу, что туда, что обратно. Но машинка теперь в таком состоянии. Немножечко напачкался. Немножко мы напачкались, но ничего страшного, помоемся. Вот. Копать там не вариант еще, видно на буграх куча снега, значит земля еще не отпустилась. Соответственно, не стал соответственно, не стал там оставаться. Не вижу смысла начинать даже копать точку старта. Вот. Поэтому на сегодня первый коп завершен, монет, к сожалению, нету. Есть немножко брейн всякое. Ну, ставлю, может быть, фото в конце ролика, но это не точно. До новых встреч, надеюсь, в этом году будет побольше, чем один в прошлом году. Всем пока.